Будь, пожалуйста, сущей любовью, и не требуй ее взамен. Эпилогом ли, предисловием, чем бы ни был бы этот плен из привычных рутин и истин, просто вырасти из него, и мазками новейшей кисти нарисуешь себе крыло. И взлетишь над простором синя, станет правильным все вокруг. Не влюбляйся в пылу гордыни, стань любовью, ты сам мой друг. Научись подставлять плечо, разделять свой обед и кров, понимать, как легко пустое превращает нас в мертвецов. Как мы часто не понимаем красоты, как не можем мы насладиться горячим чаем, не почувствовав темноты. И пока мы не останем в мире быть собой, не бояться снов, так и будем в пустой квартире жить под эхо прощальных слов. Но однажды, проснувшись утром, ты почувствуешь, все не зря, как мерцает и перламутром разливается вдруг заря, что ошибки свои себе же ты прости и готов идти, и что счастье-то неизбежно, и оно на твоем пути. Ты насытишься этой силой с ароматом восточных трав и поймешь, что готов стать.